Привет, Арми! Раскроется ли, наконец, большая тайна, хранившаяся за бетонными стенами южнокорейского развлекательного агентства глазами легенды мировой музыки? Почему Крис Мартин, тихий фронтмен Coldplay, вдруг замолчал на 1000 языков и выразил неподдельный шок, услышав причину ограничения отношений между Чонгуком и Тэхёном? Прежде чем мы углубимся в темные переулки этой загадочной индустрии, обязательно поставьте лайк, оставляйте комментарии со своими теориями и подписывайтесь, чтобы не пропустить ни одной детали этого эксклюзивного расследования, которое навсегда изменит ваше представление о мире айдолов. Вы когда-нибудь представляли, что на самом деле происходит, когда дорогие камеры выключены, студийный свет приглушен, и звезды, которых мы обожаем, стоят там как обычные смертные, без сценария, управляющего каждым их движением? Что, если одной простой фразы, произнесенной старшим сотрудником, было достаточно, чтобы разрушить представление о такой мировой иконе, как Крис Мартин, о дружбе, верности и безжалостном промышленном контроле? Главный вопрос, висящий в воздухе, что именно заставило руководство провести четкую границу между Чонгуком и Тэхёном, двумя главными столпами BTS, чья химия стала глобальной, настолько сильной, что опустошила такого музыканта, как Крис Мартин. Все началось холодной ночью в Сеуле, когда велась работа над легендарной коллаборацией My Universe. Среди завораживающей гармонии звука ощущалось невидимое напряжение, странная вибрация, которую чувствуют только те, у кого обострена эмоциональная интуиция. Крис Мартин, человек десятилетиями находившийся на вершине мировой музыкальной индустрии, не из тех, кого легко обмануть поверхностной театральностью. Он приехал в Корею не только ради коммерческого успеха, но и в поисках подлинной человеческой связи. Однако, за дружелюбным смехом и профессиональными улыбками, Крис начал чувствовать, что что-то не так. Каждый раз, когда Чонгук и Тэхён появлялись слишком близко в одном кадре или демонстрировали незапланированные взаимодействия во время рекламных мероприятий, всплывали маленькие подсказки, словно разбросаны кусочки пазла. Крис заметил, как менеджер, который следил за Чонгуком, откашливался особым тоном всякий раз, когда тот клал руку на плечо Тэхёна. Он увидел, как резко менялись ракурсы камеры, когда они погружались в свои тихие разговоры. Для внешнего мира это могло бы показаться стандартной процедурой управления артистом. Но для Криса Мартина, артиста, который ценит свободу и эмоциональное самовыражение, это выглядело как цензура самого человечества. Он увидел сомнение в глазах Чонгука, взгляд, который, казалось, молча просил разрешения быть самим собой. Тем временем Тэхён предпочитал молчание и сдержанность, поведение, резко отличающееся от его естественной экспрессивности и нежности. Напряжение достигло пика в отдельной комнате ожидания, вдали от съемочных групп и сотрудников по связям с общественностью. Там, среди остывающих чашек кофе и разбросанных листов с песнями, Крис Мартин случайно подслушал разговор, который ему никогда не следовало слышать. Высокопоставленный сотрудник давал четкие указания относительно визуального разделения двух участников в предстоящих выступлениях. Почему? Почему два самых близких друга вынуждены притворяться, что между ними существует дистанция? Любопытство Криса сместилось от профессионального интереса к моральной озабоченности. Ему нужно было понять, какое бремя несут эти двое молодых людей. На тщательно подготовленной, непринужденной встрече Крис, наконец, задал вопрос. Дипломатично, мягко, как обеспокоенный старший брат. Ответ, полученный от человека, который чувствовал себя достаточно уверенно, чтобы говорить, стал бомбой замедленного действия. Причина заключалась не в скандале с отношениями или внутренней вражде, а в чем-то более холодном и гораздо более системном. Это был крайний контроль над повествованием. Естественные человеческие эмоции рассматривались как деловой визг, который необходимо было пресекать на ранней стадии. Шок Криса Мартина был вызван не криминальными секретами, а осознанием того, насколько дорога свобода в этой индустрии.
Ему сказали, что в какой-то момент отношения между Чонгуком и Тэхёном считались слишком крепкими. Их близость угрожала тщательно сбалансированной маркетинговой структуре группы. Руководство опасалось, что это создаст чрезмерно доминирующую субфракцию внутри фандома, потенциально подрывая долгосрочную стратегию продвижения каждого участника как индивидуально доступного. Но действительно ли это все? Или же была более личная причина – приказ сверху, требующий сгладить эту динамику, чтобы сохранить образ, считающийся более политически и культурно приемлемым? Сообщается, что лицо Криса побледнело, когда он узнал, как их расписание специально составлялось, чтобы держать их порознь, как спонтанные взаимодействия в социальных сетях требовали особого одобрения, как психологическое давление оказывалось под предлогом общего блага. Для Криса Мартина это было похоже на наблюдение за прекрасной золотой тюрьмой. Он больше не видел Чонгука и Тэхёна как неприкасаемых айдолов, а как воинов, выживающих в буре нечеловеческих ожиданий. Его недоверие усилилось, когда он узнал, что эти ограничения привели к эмоциональной изоляции для них обоих. Представьте, что вы поете о любви и единении миллионам людей, и вам запрещено оказывать элементарную эмоциональную поддержку единственному человеку, который лучше всего понимает вашу боль. Крис увидел в этом трагическую иронию. Той ночью Крис Мартин не мог уснуть. Он думал о Чонгуке, искренним, страстным, который учился подавлять свои чувства. Он думал о Тэхёне, чувствительном артисте, который сталкивался с холодной бюрократией всякий раз, когда пытался проявить солидарность. Он начал складывать пазлы: внезапная отстраненность, пустые взгляды, моменты, которые когда-то считались переменами настроения, теперь оказались самозащитой от неписанных, но обязательных правил. Самый большой шок пришел со стороны социально-политической сферы. На глобальном рынке тесные мужские связи – это палка о двух концах, привлекательные для многих, но рискованные для консервативных рынков и инвесторов, жаждущих предсказуемости. Эмоции непредсказуемы, а непредсказуемость – это то, чего больше всего боится власть. Потеря контроля. Крис почувствовал, как что-то сломалось внутри него. В этой индустрии слишком искренние дружеские отношения воспринимаются как угроза. Он вспомнил путь Coldplay, как никто не диктовал им условий их дружбы. Контраст был сокрушительным. За кулисами Крис пытался создать безопасное пространство, чтобы Чонгук и Тэхён могли свободно дышать, пусть даже ненадолго. Но одна шепотная деталь вызвала у него мурашки по коже. Давление исходило не только от внутреннего руководства. В дело были вовлечены третьи стороны, влиятельные в глобальном распространении контента, заинтересованные в поддержании безопасного глобального имиджа. Кто они и почему их это так сильно волновало? По мере продолжения записи Крис замечал едва заметные проявления бунтарства: тайные жесты, мимолетные взгляды, завуалированные улыбки. Несмотря на запрет, связь только крепла, как алмазы, образовавшиеся под экстремальным давлением. Попытки подавить их часто оборачивались против них. Чонгук молча сопротивлялся, Тэхён ловко находил лазейки. Крис восхищался их смелостью и боялся рисков. Он знал, что эта правда может потрясти кей-поп-индустрию. Но в мире соглашений о неразглашении и молчаливых контрактах открытое высказывание могло разрушить тех, кого он хотел защитить. Его не покидал один вопрос: неужели мир действительно не готов к эмоциональной честности? Когда сессия закончилась, Крис стоял на балконе студии, глядя на огни Сеула.
Он помнил облегченную улыбку Чонгука, сдержанное похлопывание Тэхёна по спине, доказательство того, что никакие правила не могут убить то, что растет из сердца. Перед отъездом из Кореи Крис обнял их обоих, долгое многозначительное объятие. «Я знаю, и я вас поддерживаю». Они поняли. В Англии шок не покидал его. Крис осознал, что это лишь верхушка огромной системы. Системы, которая превращает людей в товар и называет человечество дефектом. Теперь он стоит на перепутье. Будет ли он молчать, или он найдет способ показать миру, что происходит за кулисами? Но время не останавливается только потому, что кто-то наконец понимает правду. Наступило следующее утро, принесло с собой расписание, контракты и улыбки, которые приходилось надевать заново, словно сценические костюмы. Чонгук и Тэхён снова стояли под холодным белым светом, подчиняясь минутам и ракурсам камеры заранее определенным накануне вечером. На поверхности ничего не изменилось. Именно это и было самым изнурительным. Крис Мартин осознал одну болезненную вещь. Подобная система не рушится от гнева и не меняется от мимолетного сочувствия. Она существует, потому что все учатся адаптироваться. Не потому что соглашаются, а потому что у них нет выбора. И там, в промежутке между подчинением и небольшим сопротивлением, Чонгук и Тэхён продолжали жить. Они стали экспертами в неслышимом языке, не зафиксированном в контрактах или расписаниях мероприятий. Легкий кивок при встрече в коридоре, улыбка, которая появлялась и исчезала в долю секунды, поза, которая казалась случайной, но на самом деле была продуманной. Не для того, чтобы бросить вызов, а чтобы выстоять. Крис это видел. И чем больше он видел, тем больше понимал, что ограничения не разрушили отношения. Они их укрепили. То, что нельзя было показать, стало вздращиваться глубже. То, что нельзя было сказать, стало храниться бережнее. Под постоянным давлением связь утратила потребность во внешнем подтверждении. Однажды вечером, вдали от студии и официальных графиков, Крис сидел один со своей акустической гитарой. Он писал не о гневе, он писал о пространстве, о том, как люди всегда ищут безопасности, даже когда мир пытается их ограничить. Он понял, что «Моя Вселенная» никогда не была просто межкультурным сотрудничеством. Это был сосуд, место, где все еще можно было почувствовать что-то невыразимое. И, возможно, никому в зале заседаний менеджмента неизвестно, что это была самая опасная форма сопротивления. Не крик, не признание, а полное присутствие среди ограничений. Чонгук начал понимать, что сила не всегда означает движение вперед. Иногда сила — это стоять на месте, не теряя себя. Тэхён, по-своему, незаметно для себя, понял, что чувствительность — это не слабость, а внутреннее состояние. Компас, который помогал ему сохранять рассудок среди неустанных требований. Шли дни, и публика продолжала видеть то, что хотела видеть. Сплоченную группу, хорошо поддерживаемый имидж, хорошо организованную историю. Но за всем этим стояли два человека, постоянно пытавшиеся пробиться в небольшое пространство, чтобы быть настоящими. Крис Мартин знал, что не может раскрыть все это миру. По крайней мере, пока. Но он также понимал, что его существование в качестве свидетеля — это немалый подвиг. В индустрии, привыкшей искажать реальность, честные воспоминания были формой ответственности. Он начал говорить. Не со СМИ, а с коллегами-музыкантами. О важности поддержания безопасного пространства, о том, как система часто забывает, что творчество рождается из живых отношений, а не из чрезмерного контроля. Он не называл имен, но смысл дошел до адресата. Между тем, внешнее давление никогда по-настоящему не исчезало. Инвесторы по-прежнему требовали определенности.
Рынок по-прежнему требовал стабильности, а невидимые стороны продолжали наблюдать, следя за тем, чтобы история следовала по пути, который считался безопасным. Но что-то начало меняться. Медленно, почти незаметно. Не в официальной политике, не в публичных заявлениях, а в том, как люди за кулисами стали колебаться, прежде чем отдавать приказы. В короткой паузе перед тем, как сработает гарнитура. В небольшом решении просто позволить определенному моменту пройти без изменений. Перемены пришли не как революция. Они пришли как коллективное истощение от фальши. Чонгук и Тэхён чувствуют это. Они не говорят об этом напрямую, им это не нужно. Существует негласное понимание, что бы ни случилось, худшее уже позади. Что их отношения больше не зависят от того, как часто их видят вместе, а от того, насколько хорошо они знают друг друга. И, возможно, именно этого система боялась больше всего с самого начала. Невидимой близости, а близости, которую не может коснуться никакой контролирующей силы. Крис Мартин, приступая к своему следующему проекту, привносит новые убеждения. Мир развлечений изменится не из-за одного большого откровения, а благодаря накоплению маленьких актов мужества, повторяемых людьми, которые отказываются терять свою человечность. Эта история не закончена. Возможно, она никогда не будет завершена в стройной хронологии. Но пока есть артисты, которые выбирают полноту познания, и зрители, готовые заглянуть за поверхность, правда всегда найдет способ выжить. Не как скандал, а как тихий пульс. Пульс, который однажды станет достаточно сильным, чтобы его услышали все. Когда свет в студии наконец погас и металлические двери развлекательного заведения захлопнулись, один большой вопрос все еще висел в воздухе. Вопрос, на который, возможно, никогда не будет официального ответа, но который остается в умах тех, кто готов заглянуть глубже. Действительно ли мир готов к эмоциональной честности? Или мы слишком долго позволяли системе диктовать границы человечности? То, чему Крис Мартин стал свидетелем в ту ночь, было не просто динамикой отношений между двумя главными кумирами. Он увидел картину индустрии, которая снаружи казалась грандиозной, а внутри была холодной и властной. Система, которая превращает людей в символы, забывая, что за этими символами скрываются бьющиеся сердца, растущие эмоции и отношения, которые не всегда можно отобразить на графике прибыли. Чонгук и Тэхён — это не просто два громких имени в мире кей-поп. Они представляют поколение артистов, выросших под пристальным вниманием мировой публики, но вынужденных научиться дышать медленно, чтобы не переступать неписанные границы. Границы, называемые профессионализмом, имиджем, стратегией и рыночной стабильностью. Границы, которые, сами того не осознавая, медленно размывают пространство для честности. И, возможно, в этом заключается величайшая ирония современной индустрии развлечений. Музыка призвана объединять, но реальные отношения разрушаются. Песни говорят о любви, тепле и единении, в то время как их создателей просят дистанцироваться ради более безопасной иллюзии. Крис Мартин пришел как аутсайдер, но именно благодаря этому он смог увидеть то, что долгое время считалось само собой разумеющимся теми, кто был внутри. Он увидел, как смех может быть заглушен камерой, как простое прикосновение может сигнализировать об опасности, и как мимолетный взгляд может содержать 1000 значений, которые никогда не будут выражены. Однако под всеми этими ограничениями есть одна вещь, которую никогда нельзя по-настоящему контролировать — искренность.
Связь, рожденная долгими путешествиями, общим давлением и взаимным пониманием бремени, не исчезает только потому, что графики разошлись или камера направлена под другим углом. Она может быть скрыта, замаскирована или сжата в мимолетные секунды, но она остается. Возможно, именно поэтому каждый маленький момент между Чонгуком и Тэхёном кажется таким сильным для многих. Не из-за сенсационности, не из-за слухов, а из-за честности, которая излучается, чего-то редкого в тщательно отрегулированном мире. Чего-то, что заставляет нас чувствовать, что за этой огромной сценой все еще есть люди, пытающиеся остаться самими собой. И, возможно, именно поэтому эта история так трогательна, потому что, по сути, она не просто о самоидентификации. Это история о тех, кто когда-либо чувствовал себя вынужденным подавлять себя, чтобы соответствовать ожиданиям системы. О тех, кому когда-либо говорили, что быть слишком близким, слишком честным или слишком настоящим – это риск. На данный момент нет никаких крупных разоблачений, никаких секретных документов, обнародованных для публики, и никаких официальных признаний на пресс-конференциях. Есть лишь серия небольших фрагментов – взгляд, пауза, изменение направления, которые, будучи соединенными вместе с сочувствием, образуют более широкую картину. Картину цены, которую приходится платить, чтобы быть на вершине.